Денис вернулся в Заречье через 12 лет. Казалось, само время здесь не текло, а застаивалось, превращаясь в густой, липкий кисель, покрытый ряской забвения. По обе стороны разбитого проселка тянулись серые, покосившиеся избы с заколоченными окнами, словно мертвецы, которых забыли закопать, так и оставив гнить под блеклым, выцветшим небом. Деревня встретила его тишиной, не той уютной, живой деревенской тишиной, когда отчетливо слышно, как в траве неутомимо скрекочут кузнечики, где-то за дальними огородами лениво лает собака, а из открытого окна доносится звон посуды, а другой, глухой, ватной, давящий на барабанные перепонки, будто кто-то невидимый и огромный засунул весь этот мир в старый слежавшийся матрас, заглушив любые признаки жизни. Он тяжело вышел из раскаленной, пропахшей бензином и дешевым табаком «Газели», которая с трудом довезла его из райцентра, и огляделся. Пыль, поднятая колесами, медленно оседала на его кроссовки и тяжелый черный рюкзак. Дом бабушки Зои стоял на самом краю единственной улицы, третьим от околицы, упираясь задней стеной прямо в глухую стену столетнего бора. Время не пощадило его. Шиферная крыша заметно просела посередине, напоминая хребет старого, издохшего зверя. Глухой дощатый забор покосился и врос в землю, а окна смотрели на пыльную дорогу мутными, покрытыми слоем вековой грязи стеклами. Они казались глазами старого, ослепшего от времени старика, который безразлично взирает на суету живых. «Долго стоял-то?» — раздался хриплый голос из кабины. Водитель дядя Миша, местный мужик с лицом, похожим на печеную картошку, всю в глубоких, прорезавших кожу морщинах и бурых пятнах, не глушил мотор. Он крепко держался за облезлый руль и смотрел на усадьбу с явным неодобрением. «Бабка твоя, Зоя-то, померла года 3 как, а дом так никто и не прибрал к рукам. Не продали, не сожгли. Наследники, поди, в городе все грызлись, никак не договорились». «Я и есть наследник», — тихо, но отчетливо ответил Денис, поправляя лямку рюкзака. «Один остался, больше некому делить». Дядя Миша посмотрел на него странно. В его выцветших, слезящихся глазах на мгновение мелькнуло что-то похожее на глубокую, застарелую жалость пополам со страхом. Этот взгляд длился недолго, всего пару секунд. Потом старый водитель резко отвернулся, шумно сплюнул в придорожную пыль и потянулся к рычагу передач. «Ну, удачи, городская кость. Только ты совет послушай старого дурака. По ночам тут во дворе лучше не балуй, из хаты без нужды не выходи. А ежели и приспичит по малой нужде, не вздумай в сторону старого колодца смотреть, чтобы там не чудилось». «Чего? Какого колодца?»
Нахмурился Денис, делая шаг к машине. Но дядя Миша уже не слушал. «Газель» резко дернулась, выбросив из выхлопной трубы облако сизого, вонючего дыма. И резво припустила обратно, в сторону тракта. Денис остался один перед запертой калиткой. Весь его багаж состоял из рюкзака со сменной одеждой, ноутбука, бутылки минералки и недельного запаса сигарет. Он приехал сюда с одной прагматичной целью – продать дом. Его городская жизнь трещала по швам. Затяжной грязный развод выпил все соки. Однушка в спальном районе требовала капитального ремонта. Долги росли, как снежный ком. Бабушкино наследство оказалось единственным имуществом, которое бывшая жена не смогла отсудить. Денис планировал провести в Заречье от силы 2-3 дня, навести элементарный порядок, выбросить хлам, встретить оценщика из агентства недвижимости и навсегда забыть эту глухомань, как затянувшийся кошмар. Часть 2. Наследство знахарки. Детство в Заречье, если вспомнить, не было откровенным кошмаром. Оно было странным, наполненным полутонами, шепотами и вечными запретами. Бабушка Зоя никогда не водила его в церковь, которая стояла полуразрушенной в соседнем селе. Она вообще, сколько он себя помнил, не верила в Бога. «Бог высоко, ему оттуда наших слез не видно», — говорила она, помешивая какое-нибудь варево. Она верила в совсем другие вещи. В силы, дурной глаз, порчу и в то, что ледяная вода из заброшенного родника на северной окраине леса способна исцелить любой недуг, кроме разве что самой смерти. В ее доме всегда царил особый полумрак. В чулане стоял тяжелый кованый сундук, где хранились массивные книги в облупившемся кожаном переплете. Денису под страхом сурового наказания запрещалось даже прикасаться к ним. На чердаке, куда вела скрипучая деревянная лестница, круглый год висели плотные пучки подсыхающих трав, подвешенные строго вверх ногами, горькая полынь, зверобой, чертополох, крапива. Под старой дубовой кроватью бабушки в самом темном углу обитала большая 3-литровая банка, заполненная мутной желтоватой жидкостью. В ней, лениво покачиваясь, при каждом шаге по половицам плавало нечто бесформенное, волокнистое, больше всего напоминающее человеческую пуповину или кусок подгнившей плоти. Бабушка строго заявляла, что это главный оберег на кровь. Маленький Денис тогда думал, что это просто чудачество глубокой старости. Городские сверстники рассказывали про деменцию, и он списывал все на нее. Теперь переступил порог дома, он с тяжелым сердцем осознал: все, абсолютно все осталось на своих местах, словно хозяйка вышла на минутку в огород и вот-вот вернется. В нос сразу ударил густой, удушливый запах, тот самый из детства. Иссушенные до состояния порошка травы, пыль, гнилое дерево и едва уловимый, но отчетливо сладковато-горький аромат, напоминающий запах разлагающейся органики, который он никак не мог точно идентифицировать.
Серый налет пыли лежал идеально ровным, толстым слоем на массивном обеденном столе, на широких подоконниках и на иконах. Денис нахмурился. Он не помнил, чтобы при жизни бабушки здесь были иконы. Теперь же они плотно занимали весь красный угол. Старые, потемневшие от времени деревянные доски с ликами святых. Но, присмотревшись в полумраке комнат, Денис почувствовал, как на затылке зашевелились волосы. Черты лиц на иконах были какими-то искаженными. Глаза святых казались слишком широко расставленными, рты плотно сжатыми, без малейшего намека на христианское смирение. Они выглядели не как лики заступников, а как изображение какого-то чужого, мимикрирующего под святыню. Он с трудом рванул на себя оконные рамы. Дерево разбухло, заскрипело, но даже когда окна распахнулись, легче не стало. Воздух на улице стоял абсолютно неподвижный, душный. Ветер не шел в дом, словно натыкался на невидимую стену. Денис прошел на кухню, стараясь не скрипеть половицами. Большая побеленная печь занимала добрую треть пространства. Она была мертвой и холодной, но заглянув внутрь топки, Денис замер. Там в серой застарелой золе виднелись свежие, четкие борозды. Кто-то совсем недавно порошил угли широкой кочергой или руками. Мужчина медленно повернулся к входной двери. Тяжелый навесной замок, который он сам только что отпер ржавым ключом, был цел. Окна закрыты изнутри на глухие шпингалеты, перекрытия целы. «Мышь!» — вслух произнес он, чтобы заглушить нарастающий стук собственного сердца. Просто крупная крыса искала съестное. Он попытался выбросить дурные мысли из головы. Физический труд всегда помогал отвлечься. Денис засучил рукава и принялся за уборку. Сгребал паутину, выметал вековую пыль из углов, протирал мебель. Нашел в глубоком чулане старый, но вполне крепкий ватный матрас. Вытащил его в маленькую комнатку, где ночевал в детстве, и расстелил на узкой кушетке. В углу этой комнаты, на покосившейся полке, он внезапно наткнулся на своего старого плюшевого зайца, драный, с оторванным правым ухом, потерявший один стеклянный глаз пуговицу. Он выглядел уродливо и даже пугающе. Денис точно помнил, что, уезжая в город 12 лет назад, он выбросил эту игрушку в мусорный контейнер у трассы. Она навевала на него тоску. Каким образом заяц снова оказался здесь, на этой полке? Неужели бабушка пошла, отыскала его и принесла обратно? От этой мысли по спине побежали ледяные мурашки. Первую ночь в родном доме он спал отвратительно. Его швыряло из одного липкого кошмара в другой. Снились лица, одновременно знакомые по детским воспоминаниям и совершенно чужие, неузнаваемые. Люди в глухих черных одеждах, стоящие плотным кольцом вокруг старого колодца на краю огорода. Снилась бабушка Зоя. Она стояла перед ними, держа в вытянутых руках огромные блестящие портновские ножницы и беззвучно шевелила губами.
А потом он увидел себя со стороны. Маленький, в блеклой ночной рубашке. Он медленно, шаг за шагом, идет босиком по мокрой от росы траве, прямо в глухую ночную темноту. Идет, потому что из этой темноты его кто-то настойчиво зовет. «Денис!» Шуршал сухой, шелестящий голос, похожий на треск сухих листьев. «Денис, иди к нам! Мы заждались!» Он резко вскинулся на матрасе, тяжело и часто дыша. Спина была мокрой от пота. Он нащупал телефон. 3 часа ночи. Самый глухой, мертвый час. За окном стояла кромешная тьма, но Денису показалось, что сквозь мутное стекло на него кто-то смотрит. Он замер, боясь пошевелиться. У самого стекла с той стороны колыхалась тень. Она не была человеческой в привычном понимании, неестественно высокая, изможденная, с пугающей длинной тонкой шеей, которая плавно переходила в узкий силуэт головы. Тень стояла неподвижно, прильнув к окну, словно вглядываясь в полумрак комнаты, где лежал Денис. Мужчина зажмурился, досчитал до 3 и резко моргнул. Тень исчезла, растворившись в ночной темноте, будто ее и не было. Только ветка старой яблони тихо поскребывала по шиферу крыши под внезапно налетевшим порывом ветра. Часть 3. Вымершее заречье. Наутро солнце залило комнату ярким, обманчиво радостным светом. Денис вышел на крыльцо, держа в руках кружку с наспех заваренным растворимым кофе, и сразу застыл на верхней ступени. На деревянном настиле крыльца, прямо в утренней росе и легкой пыли, четко отпечатались свежие следы. Босые, маленькие, аккуратные ступни, будто здесь прошел ребенок лет 5. Но самое странное заключалось в их направлении. Следы вели не со стороны калитки или дороги. Они начинались у самой стены дома, со стороны густого леса, поднимались на крыльцо, подходили вплотную к входной двери и разворачивались обратно, уходя в заросли высокой крапивы у забора. «Местные ребятишки балуются», — зло процедил Денис сквозь зубы, швырнул пустую кружку на стол. «Решили попугать городского придурка». Он взял старый растрепанный веник и попытался яростно замести эти следы, чтобы вернуть себе остатки душевного спокойствия. Но произошло нечто необъяснимое. Жесткие прутья веника шумом проходили по деревянным доскам, взметая пыль, но сами отпечатки ступней оставались на месте. Они словно въелись в саму структуру старого дерева, проступив темными, влажными пятнами, которые не желали исчезать. Плюнув на это дело, Денис решил пройтись по деревне. Нужно было разузнать, кто здесь вообще остался живой, и как связаться с риэлтором, если в этой глуши поймает связь. Заречье за эти годы почти полностью вымерло. Из некогда процветающего поселения 30 с лишним дворов, жилыми остались от силы 6. Остальные дома представляли собой печальное зрелище. Провалившиеся крыши, заросшие человеческим ростом бурьяна дворы, покосившиеся печные трубы. В одном из уцелевших домов жила старуха Нина.
бывшая ближайшая соседка его бабушки. В другом, судя по доносившемуся матерному бормотанию и запаху перегара, обитал дядя Гриша, который окончательно спился и, как говорили, годами ни с кем не поддерживал осмысленного разговора. В третьем доме, крепком, обшитом свежим сайдингом, жила семья приезжих из областного центра. Света и ее муж купили здесь участок пару лет назад, позарившись на дешевизну и близость к первозданной природе, а теперь, судя по всему, горько об этом жалели. Именно со Светой Денис и столкнулся у местного колодца журавля, стоявшего посреди улицы. «Тишина здесь жуткая, да?» Первой заговорила женщина, устало поправляя выбившиеся из-под косы волосы. Ей было на вид около 40, но глубокие тени под глазами и затравленный взгляд делали ее старше. Сначала мы радовались, мол, тишина, покой, птички поют, а теперь эта тишина по ночам на уши давит. Но это ладно. Привыкнуть можно, если бы не дети. «Дети?» – переспросил Денис. Внутри у него что-то неприятно ёкнуло. «У вас же, кажется, один сын был». «Наш спит как убитый, слава богу». Света испуганно оглянулась на лес, словно боялась, что деревья могут ее услышать. «Не наши это дети, Денис, понимаешь? С улицы они приходят. Каждую божью ночь. Аккурат после 2 часов. Под окнами начинается. Плачут они. Тихо так, жалобно, будто замерзли или потерялись. Как будто кто-то совсем маленький ходит кругами вокруг хаты. Скребется ногтями по отливам и плачет. Муж в прошлый четверг не выдержал, взял охотничье ружье, выскочил во двор со светодиодным фонарем. Никого. Пусто. А плач продолжается, только уже будто из-за угла доносился. А на утро следы везде. «Боссы маленькие?» – тихо спросил Денис, чувствуя, как холодеют кончики пальцев. Света резко вскинула на него глаза, полные неподдельного ужаса. «Вы тоже их видели? Значит, нам не кажется. Господи, значит, мы не сошли с ума». Денис не знал, что ответить. Он лишь неопределенно кивнул, поблагодарил женщину за разговор и быстрым шагом пошел дальше по улице, стремясь уйти от этого разговора. Старуха Нина сидела на покосившейся деревянной лавочке у своего забора. Она выглядела древней, как сама земля под ее ногами. Вся сморщенная, сгорбленная, с удивительно живыми, абсолютно черными глазами на желтом пергаментном лице. Завидев приближающегося Дениса, она медленно покачала головой, и на ее губах появилась странная, пугающая усмешка. «Приехал-таки касатик!» – проскрипела она голосом, похожим на треск сухой ветки. «А зря! Ой, зря ты сюда воротился!» «Здравствуйте, тетя Нина!» Денис постарался, чтобы его голос звучал как можно увереннее. «Чего зря-то? Дом вот приехал в порядок привести, продать надо. Что ему пустовать?» «Продать?» Старуха сухо, безрадостно усмехнулась. Зубов у нее во рту почти не осталось. И эта темная, провалившаяся улыбка выглядела по-настоящему зловеще. «Нашелся продавец. Ты бабку свою Зою хорошо помнишь, паря?» «Помню, конечно. Я у нее почти каждое лето проводил».
А помнишь ли ты, чем она тут на самом деле занималась, пока ты на речке с пацанами пропадал? Ну, травами занималась, лечила людей, со всей округи к ней съезжались, когда врачи в районе руками разводили. Знахарька была. Старуха Нина подалась вперед, обдав его тяжелым запахом старости и сушеной полыни. Ее черные глаза, казалось, заглядывали прямо в душу. Травами она лечила тех, кого сама же до этого и испортила. «Дурень ты этакий!» – зло прошептала она. «Не знахарька твоя Зоя была, не лечила она за так. Ведунья она была, темная, силу имела страшную, нечеловеческую. Она силами говорила, понимаешь? С теми самыми, что в глухом лесу за болотами живут. В самых темных омутах гнездятся. Она им детей обещала». Денис почувствовал, как внутри все сжалось в тугой узел. «Каких еще детей? Что вы такое несете, тетя Нина? Вы жили из ума на старости лет». «Чужих детей обещала», — не унималась старуха, сорвавшийся на свистящий шепот. «Чужих, безвинных, взамен на то, чтобы своя кровь жила, чтобы род ваш поганый не прервался. Ты вспомни, вспомни, кака. Мать твоя когда померла? Молодой совсем, 30 лет не было, рак сожрал. Отец в автокатастрофе сгорел через год. А ты живой, здоровый. В городе вон сыто живешь. Думаешь, почему тебя беды стороной обходили, когда вся семья в сырую землю легла? Думаешь, просто повезло?» Денис отшатнулся от старухи на шаг, тяжело дыша. «Вы бредите. Это просто совпадение. Обычные медицинские факты и несчастный случай. Хватит меня пугать, я в эти сказки не верю». «Ну-ну, не верь, городская кровь». Старуха снова откинулась на спинку лавки и закрыла глаза. «Только не зря ты именно сейчас приехал, когда у тебя в жизни все прахом пошло. Это она тебя позвала. Время пришло. Долги отдавать». «Кто позвала? Бабушка умерла 3 года назад». «Тело ее черви доедают, это верно», – тихо, почти неразличимо произнесла Нина. «А сама она... Ты ночью в окно-то посмотри, туда, где колодец старый на запятках стоит. Сам все увидишь, коли доживешь до 3 петухов». Часть 4. Колодец. Денис возвращался к дому в состоянии полного ментального хаоса. Разум ясно цеплялся за рациональное объяснение. Глухая деревня, изоляция. Старики с ума сходят от одиночества. Придумывают мистику, чтобы хоть как-то развлечь себя. Да, и у Светы просто сдали нервы на почве деревенского быта. Вот ей и чудится плач под окнами. Он заперся в доме, демонстративно задвинув тяжелый железный засов, который не трогал с самого приезда. Поужинал банкой тушенки, открыл ноутбук, но интернет наотрез отказывался ловить даже слабую сеть. Пришлось лечь спать рано. Он не хотел смотреть в окно. Честно, не хотел, но ровно в 3 часа ночи, словно по какому-то невидимому, безжалостному расписанию, Денис резко открыл глаза. Сон слетел с него мгновенно. В комнате было прохладно, даже слишком для летней ночи. Он повернул голову к окну.
На этот раз у самого стекла никакой тени не было. Но там, дальше, в глубине заросшего огорода, в кромешной ночной тьме, горел свет. Это не был яркий свет электрического фонаря или холодный отблеск луны. Нет, это был слабый, дрожащий, желтоватый огонек, какой бывает от старой керосиновой лампы или восковой свечи. И исходил этот свет из самого странного места, со стороны заброшенного колодца, про который говорил и водитель, и старуха Нина. Денис почувствовал, как его тело сковал странный, оцепеняющий транс. Разум кричал: «Сиди на месте, запрись в чулане!» Но ноги уже опустились на холодный пол, словно марионетка, которой управлял невидимый кукловод. Он натянул штаны, накинул куртку и подошел к тяжелой входной двери. Рука сама потянулась к засову. Металл оглушительно заскрежетал в тишине дома. Он вышел на крыльцо. Ледяной ночной воздух мгновенно протрезвил его. Но остановиться он уже не мог. Ноги сами, медленно и размеренно, вели его по едва заметной тропинке, сквозь цепкие заросли засыхающего палисадника, мимо старой уродливо изогнутой яблони, прямо к колодцу. Этот колодец помнил, наверное, еще его прадеда, сложенный из потемневших от сырости и времени дубовых бревен, покрытых скользким зеленым мхом. Он давно не использовался по назначению. Сверху его закрывала тяжелая, подгнившая деревянная крышка, но сейчас она была сдвинута в сторону. Слабый пульсирующий желтый свет бил прямо из глубины сруба. Денис подошел к самому краю. Сердце колотилось в горле так сильно, что казалось, вот-вот лопнут сосуды. Он преодолел внутреннее сопротивление и заглянул внутрь, схватившись руками за склизкий край верхнего бревна. Там, на огромной глубине, где по всем законам природы должно было находиться неподвижное зеркало черной ледяной воды, горел ровный огонек. Он не отражался от водной глади, он горел сам по себе, прямо в пустоте. Но самым страшным было не это. Вокруг этого призрачного источника света, плотно прижавшись друг к другу, располагались лица. Маленькие детские лица, пугающие бледные, почти прозрачные, с огромными абсолютно черными глазами без белков и зрачков. Их было 3, нет, 5. Постепенно из темноты проступали все новые и новые лики. Они колыхались там, внизу, как гроздья старых чудовищных плодов. «Денис!» Раздался из глубины колодца слаженный многоголосый шепот. Звук не был громким, но он вибрировал в самой голове мужчины, заставляя зубы ныть. «Денис, мы так долго ждали тебя. 30 долгих лет». «Кто вы?» Заикаясь, вытолкнул из себя Денис, чувствуя, что находится на грани потери сознания. «Чего вы от меня хотите?» «Чтобы ты помнил!» Прошелестели детские голоса, и лица внизу синхронно качнулись. «Бабушка Зоя обещала нас тебе. Она обещала, что придет день, и ты вернешься. Наследник крови, ты должен забрать нас отсюда.
выведи нас на свет. Нам здесь очень холодно. Вода такая сырая». «Как? Как я могу вас вывести?» – закричал Денис, теряя остатки контроля над собой. «Дай нам кров». Лица потянулись вверх, и их шеи неестественно удлинились, точь-в-точь, как у той тени, что он видел в окне. «Пусти нас в свой дом всего на одну ночь. Позволь переступить порог, и мы уйдем из этого колодца. Навсегда уйдем. Оставим эту деревню». Денис, издав дикий, нечеловеческий вопль, из последних сил отшатнулся от проклятого сруба. В ту же секунду желтый свет на дне колодца мгновенно погас. Детские лица растворились во тьме. Осталась лишь глухая, ледяная, пахнущая гнилью пустота. Он бежал к дому так, словно за ним гналась стая голодных волков. Влетел в сени, с грохотом захлопнул дубовую дверь, задвинул засов и для верности подпер его старым тяжелым комодом, стоявшим в коридоре. Весь остаток ночи он провел на кухне. Его колотило в крупной дрожи. Нащупав в глубине кухонного буфета початую бутылку водки, оставшуюся, видимо, со времен похорон бабушки, он пил ее прямо из горлышка, не чувствуя ни вкуса, ни жгучего спиртового тепла. Алкоголь вообще не брал его. Полноценно согреться было невозможно. Холод, казалось, исходит изнутри его собственных костей. Но кошмар не прекратился. Около 4 часов утра в гостиной за тонкой деревянной перегородкой началось странное шуршание. Денис замер с бутылкой в руке, боясь даже дышать. Через щель в дверном проеме он увидел, что старые почерневшие иконы в красном углу начали шевелиться. Они не падали со своих мест. Они медленно, со зловещим деревянным скрипом, поворачивались на стенах. Лики святых с искаженными чертами лица разворачивались в сторону кухни, словно пытаясь выследить его через стену. И теперь Денис отчетливо видел, глаза на этих деревянных досках стали абсолютно черными, глубокими, точь-в-точь, как у тех существ на дне колодца. «Кровь!» Раздался тихий, плачевый шепот прямо из-под половиц, из темного подпола, где бабушка когда-то хранила соленья. «Ну же, Дениска, не упрямься, просто пусти нас переночевать. Всего один разик, и мы уйдем, честное слово». «Нет, пошли вон, твари!» Со слезами на глазах закричал Денис, изо всей силы топая ногой по старым доскам пола. «Твоя бабушка обещала, Денис!» Голос из-под пола стал чуть громче. В нем послышались отчетливые издевательские нотки. «А ты, ее кровь, прямой наследник. Ты тоже должен выполнять договора. От долгов по крови не уйдешь». Часть 5. Заговор на вечное живое. Он так и не сомкнул глаз до самого утра. Как только первые бледные лучи солнца пробились сквозь мутные кухонные стекла, Денис, не разбирая дороги, бросился вон из дома. Ему нужно было увидеть кого-то живого, старуху Нину, пусть она сумасшедшая,
Пусть говорит страшные вещи, но она человек из плоти и крови. Он подбежал к ее дому, тяжело дыша, но лавочка у забора была пуста. Дверь в избу стояла распахнутой настежь, лениво покачиваясь на одной петле. Внутри царил идеальный мертвый порядок. Пыль на полу лежала ровным слоем, на котором не было ни единого следа. Словно в этом доме вообще никто никогда не жил последние лет 10. Она ушла в лес. Раздался сзади тихий бесцветный голос. Денис резко обернулся. За его спиной стояла Света. Она выглядела еще более бледной и изможденной, чем вчера. Руки женщины мелко дрожали. «Кто ушел? Тетя Нина?» – выкрикнул он. «Да, сегодня ночью, аккурат в 3 часа, мой муж видел в окно, шла босиком, в одной ночной рубашке, прямо в сторону черного болота. И улыбалась так странно, жутко, будто ее туда вел кто-то очень близкий и любимый. Ей же под 90 лет, как она могла сама уйти ночью в топь? А ей кто-то помогал». Света медленно повернула голову и посмотрела в сторону огорода Дениса, туда, где за деревьями скрывался колодец. «Ты ведь тоже это слышал сегодня ночью, верно? Плач и свет этот желтый». Денис промолчал, судорожно сглотнув слюну. «И что ты собираешься делать?» – тихо спросила она, глядя на него со слабой надеждой. «Я уезжаю. Прямо сейчас», – жестко отрезал Денис. «Собираю вещи и иду пешком до трассы. 10 километров. Не крюк. Брошу этот проклятый дом. Пусть его государство забирает. Пусть риэлторы продают без моего участия. Мне плевать. Я сюда больше не ногой». Он развернулся и быстрым шагом направился к своему двору. Но стоило ему переступить порог бабушкиного дома, как ноги словно налились свинцом. Какая-то неопределимая сила, шедшая от самих стен, буквально потащила его не к рюкзаку, а вглубь чулана, старому кованому сундуку бабушки Зои. Замок на сундуке, который раньше казался монолитным, теперь был открыт. Денис с трудом поднял тяжелую, оббитую железом крышку. Внутри лежали старые, изъеденные молью шерстяные платки, пожелтевшие от времени отрезы ткани, старый семейный альбом с выцветшими черно-белыми фотографиями, где у всех родственников почему-то были аккуратно выколоты иглой глаза. И на самом дне лежали те самые книги в массивных кожаных переплетах. Денис, действуя словно в полусне, достал самую большую книгу. Страницы были сделаны из толстой грубой бумаги. Текст был написан от руки, но не чернилами. Буквы имели характерный бурый, ржавый оттенок, какой бывает у застарелой, высохшей крови. Записи велись на дикой смеси церковнославянского, старорусского и каких-то абсолютно непонятных угловатых знаков, похожих на руны. Он листал страницу за страницей, пока его взгляд не зацепился за детальный рисунок. На пожелтевшем листе был изображен колодец, тот самый. Вокруг него плотным кольцом стояли маленькие дети с черными провалами вместо глаз, а над ними, возвышаясь как черная птица, стояла высокая женская фигура в глухом темном платье.
В ее вытянутых руках были зажаты огромные портновские ножницы, которыми она словно перерезала невидимые нити, тянущиеся от детей к небу. В чертах лица этой женщины Денис без труда узнал свою молодую бабушку Зою. Под рисунком шла крупная, размашистая надпись «Заговор на вечное живое. Те, кто не умерли, но и не живут в мире сем, ждут Спасителя своего из крови нашей». Денис с дрожью перевернул страницу. Там шел ровный, аккуратный список имен, написанный той же бурой субстанцией. Всего 7 имен. Напротив каждого стояла дата рождения и дата исчезновения. Местные, деревенские дети, пропавшие без вести в разные годы прошлого века. Последним в этом списке, чуть ниже остальных, жирным шрифтом было выведено только одно имя – Денис, и рядом стояла дата его вчерашнего приезда. «Нет», – прошептал он, чувствуя, как комната начинает медленно вращаться перед глазами. «Этого не может быть. Она не могла». «Да». Эхом отозвался тихий, торжествующий голос из-под пола, и доски пола под его ногами ощутимо завибрировали. Денис с диким остервенением захлопнул книгу, швырнул ее обратно в сундук и с грохотом опустил тяжелую крышку. Он пулей выскочил во двор. На улице ярко светило полуденное солнце. Небо было пронзительно синим, без единого облачка, но воздух вокруг дома стоял ледяной, плотный, какой бывает в глубоком, непроветриваемом погребе среди зимы. «Все, хватит!» Он ворвался в комнату, судорожно схватил свой рюкзак, зашвырнул туда документы, паспорт, зарядку для телефона, бутылку воды, натянул кроссовки и, не оборачиваясь на оставшиеся вещи, выбежал за калитку, тяжело дыша. И тут же замер, как вкопанный посреди пыльной дороги. Часть 6. На пороге. На пыльной грунтовке, ведущей прочь из деревни в сторону трассы, стояли дети. Их было 3. Маленький мальчик лет 5 в засоленной рубашке и 2 девочки чуть постарше в блеклых, потрепанных ночных сорочках. Они стояли абсолютно неподвижно, босыми ногами прямо в глубокой дорожной пыли. И все 3 смотрели прямо на него своими огромными, бездонными черными глазами. «Денис!» – тихо, но отчетливо сказал мальчик, делая маленький шаг вперед. «Куда же ты? Ты ведь обещал нам!» «Я ничего вам не обещал!» – закричал Денис, выставляя перед собой руки, словно защищаясь от удара. «Я вас вообще впервые вижу! Уйдите с дороги!» «Бабушка Зоя обещала за тебя!» Хором произнесли девочки, и голоса слились в один монотонный, пугающий гул. «Ее кровь, твоя кровь! Договор скреплен 30 лет назад, когда тебя от смерти лютой откупали. Ее старое тело истлело, оно больше не может держать портал, а мы живы, мы хотим тепла, пусти нас в дом. Всего на одну ночь, мы сами все сделаем, сами откроем дверь туда, где тепло, где мы снова сможем стать настоящими». «Какая дверь? Какой к черту портал?»
Денис медленно отступал назад к своей калитке, понимая, что идти вперед сквозь них он не может физически. Одна из девочек медленно подняла руку и приложила пальцы к щеке. Из ее черных глаз покатились слезы. Но это не была обычная вода. По ее бледной, почти прозрачной коже медленно текли густые черные капли, напоминающие деготь или сырую нефть. «Нам очень холодно, Дениска!» – жалобно прошептала она. «Больше 30 лет на самом дне, в ледяной воде колодца. Мы ведь просто дети. Ты же человек, ты же живой. Пожалей нас, впусти!» Денис смотрел на них, и в его душе разыгралась страшная буря. С одной стороны, он испытывал дикий, первобытный ужас перед этими существами, но с другой, где-то на грани сознания он понимал, что они не врут. Они действительно когда-то были обычными детьми, и они действительно мертвы для этого мира, но заперты где-то посередине по воле его бабки, и они отчаянно, безумно хотят вернуться туда, где есть тепло и свет, но цена этого возвращения была слишком страшной. «Вы убьете меня, если я вас впущу?» Тихо, срывая голос, спросил он. «Нет», – покачал головой мальчик, и на его бледном лице проступило подобие мягкой детской улыбки. «Нам не нужна твоя смерть, нам просто нужно тело, одно живое тело. Твоя бабка обещала нам выбор. Ты впустишь нас в дом, мы выберем себе одного. Кто-то из нас останется здесь, в твоем теле, вернется в город, будет жить твоей жизнью, а остальные получат свободу и уйдут навсегда, вверх». «Выберите одного? Чье тело? Мое?» Денис почувствовал, как у него подкосились ноги. «Мы любим тебя, Денис!» – нежно пропели девочки. «Ты кровь нашей спасительницы. Ты единственный из всех, кто пришел сюда и не убежал в первый же миг от страха. Помоги нам!» Он вспомнил все. Вспомнил предупреждение водителя дяди Миши. Вспомнил затравленный взгляд Светы, чьи дети плачут по ночам, потому что эти существа бродят вокруг их дома в поисках входа. Вспомнил старуху Нину, которая, судя по всему, тоже была частью какого-то старого уговора, и ночью безропотно ушла умирать в болото, освобождая место. Рациональный разум окончательно победил остатки сострадания. «Нет», – твердо сказал Денис, делая глубокий вдох. «Нет, я не пущу вас, и я ухожу. Пожалуйста», – хором, с непередаваемой тоской прошептали дети. «Нет». Он резко рванулся вперед, прямо сквозь стоявших на дороге существ. Дети не пытались его схватить или остановить. Они просто безропотно расступились в стороны, когда Денис проносился мимо них. Его плечо на мгновение коснулось плеча мальчика. Ощущение было пугающим. Не ледяной холод, а какая-то абсолютная, звенящая пустота, словно он прошел сквозь плотный, влажный туман на утренней реке. Пройдя метров 100 на чистом адреналине, Денис не выдержал и обернулся. На пыльной дороге никого не было, но взглянув дальше, на крыльцо своего дома, он почувствовал, как сердце на секунду остановилось.
Там, на верхней ступени, у самой двери, стояла высокая фигура. Бабушка Зоя. Она была в своем праздничном черном платье, которое надевала только по самым важным случаям. В ее костлявой правой руке были зажаты огромные портновские ножницы, тускло поблескивающие в лучах полуденного солнца. На ее старом, сморщенном лице играла широкая, торжествующая улыбка. «Спасибо тебе, внучок!» – донесся до него ее голос, преодолев расстояние во много сотен метров, так отчетливо, будто она стояла прямо у его уха. «Я знала, что ты у меня смышленый. Знала, что не подведешь родную кровь». «Я ничего не сделал», – безумно закричал Денис в пустоту деревни. «Я не упустил их, я ухожу». «Сделал, глупенький, уже сделал», – тихо рассмеялась старуха, и этот смех подхватили тысячи голосов из леса. «Ты открыл дверь своим ключом, ты переступил порог первым, будучи хозяином по праву крови. Ты впустил нас в дом в самый первый миг, как вошел. Заговор исполнен, теперь мы можем выходить. Не все сразу, конечно. Силы беречь надо, по одному, каждую ночь». Денис развернулся и побежал. Он бежал так, как не бегал никогда в жизни. Рюкзак больно бил по спине, кроссовки увязали в глубокой пыли. Он спотыкался, падал, раздирая в кровь ладони и колени. Вставал и снова бежал вперед, в спасательной трассе. Позади него не было слышно топота ног, не было свиста погони. Была лишь все та же ватная, мертвая тишина заречья, сквозь которую едва уловимо доносился тихий, заливистый детский смех. Часть 7. Внутри. Через 3 бесконечных часа изнурительного бега и ходьбы он буквально выполз на асфальт федеральной трассы. Ему повезло. Почти сразу удалось остановить попутную фуру, водитель который за пару тысяч согласился довести бледного, испачканного в крови и грязи парня до города. Дом в Заречье он, разумеется, так и не продал сам. Квартиру в городе спешно выставил на продажу через крупное агентство недвижимости по бросовой цене. Когда через пару недель ему позвонил оценщик из района, спрашивая, когда можно приехать на осмотр бабушкиной усадьбы для оформления документов, Денис сорвавшимся голосом крикнул в трубку: «Продавайте так, дистанционно, любой ценой, хоть за копейки. Мне плевать на документы, делайте что хотите, только не звоните мне больше». Через месяц пришло уведомление: дом куплен. Какая-то молодая, амбициозная пара из Санкт-Петербурга решила организовать там эко-усадьбу вдали от цивилизации, поверив красивым фотографиям природы и старых баз данных. Денис вздохнул с облегчением, посчитав, что кошмар наконец-то закончился, а долг крови перешел на чужих людей. Но ровно через неделю после закрытия сделки на его телефон высветился незнакомый номер с областным кодом. Денис долго не хотел брать трубку, но какая-то неведомая сила заставила его нажать кнопку ответа. «Алло, Денис?» Раздался в динамике приятный, абсолютно спокойный и даже какой-то излишне веселый женский голос. Это была новая хозяйка дома,
«Здравствуйте, вы извините, что беспокою. Нам ваши контакты в агентстве дали. Мы тут обустраиваемся потихоньку. Место просто чудесное. Но у вас тут соседи какие-то странные в деревне. Право слово». Денис почувствовал, как внутри все заледенело. «Что с соседями?» – едва слышно выдавил он. «Да, понимаете, приходят по ночам во двор. Каждую ночь, аккурат после 2. Стучат в окна так тихонько, скребутся. Мы сначала думали, птицы или ветки. Муж выходил, стоял у забора. Дети, маленькие такие, босые, в рубашечках. Мы им говорим, мол, вы чего тут делаете ночью, где родители? Они не уходят. Стоят, смотрят на окна и говорят, что ищут какого-то Дениса. Говорят, что Денис обещал их пустить погреться. Вы не знаете случайно, кто это такие? Может, местные сироты из соседнего села балуются?» «Алло, Денис, вы меня слышите?» Денис, задыхаясь от ужаса, сбросил звонок. Его пальцы дико дрожали, когда он вносил номер в черный список. Он выключил телефон, вытащил сим-картку, сломал ее пополам и выбросил в окно. В ту же ночь ему приснился сон, самый четкий и реалистичный сон в его жизни. Он снова стоит у старого, покрытого мхом колодца в Заречье. Вокруг царит непроглядная ночь, но заглянув внутрь сруба, он видит там не огонек и не бледные лица. На самом дне колодца, уменьшенный до размеров спичечной коробки, но видимый во всех деталях, стоит его собственный дом. Тот самый дом в Заречье, с просевшей крышей, покосившимся забором и темными окнами. И вдруг во всех окнах этого маленького дома одновременно загорается тот самый призрачный желтый свет. И в каждом оконном проеме, вплотную к стеклу, прижимаются детские лица с абсолютно черными, бездонными глазами. Они все смотрят снизу вверх, прямо на него, и улыбаются той самой широкой, неестественной улыбкой бабушки Зои. «Мы не ушли, Дениска!» Доносится из глубины колодца слаженный, ласковый шепот. «Мы просто ждем. Нам больше не нужно сидеть в сырости. Теперь у нас есть большой, теплый дом. Но ты ведь вернешься к нам, правда? Ты всегда возвращаешься к своей крови. Мы уже совсем близко». Он проснулся с диким, раздирающим горло криком, сидя на полу своей городской квартиры. С тех пор прошло долгих 3 года. Денис больше никогда не приближался к Заречью ближе, чем на 300 километров. Он сменил квартиру, работу, полностью оборвав все связи с прошлым, но кошмар не отпустил его. Каждую божью ночь, ровно в 3 часа, он просыпается в холодном поту. Он лежит неподвижно в своей постели, уставившись в темный потолок новой квартиры на 14-м этаже, в самом центре мегаполиса, и слушает. Потому что там, за дверью его спальни, в темном коридоре квартиры, начинают раздаваться звуки. Это не шум улицы, не шаги соседей сверху и не скрип старого дома. Это маленькие, шлепающие босые шаги по паркету. Кто-то медленно, круг за кругом, ходит по его коридору. Кто-то тихонько скребется маленькими ногтями от дверной косяк. Кто-то настойчиво, терпеливо ждет,
когда у хозяина сдадут нервы. Они уже не в Заречье, они нашли его по крови, они уже здесь, внутри. И больше всего на свете Денис боится однажды поддаться этому безумию. Открыть глаза посреди ночи и увидеть их. Прямо у своей кровати. 3 детей с пугающей бледной кожей, с черными провалами глаз и растянутыми в предвкушении улыбками. «Привет, Денис! Мы наконец-то пришли к тебе домой. Пусти нас насовсем!» А далеко отсюда, на заросшей окраине вымершего Заречья, у старого заброшенного колодца, в лучах невидимого солнца, стоит призрачная фигура бабушки Зои, и ее лицо искажено в вечной, торжествующей улыбке, потому что старая ведунья знала, наверняка, родная кровь не подведет. Внук выполнил свою часть договора. Он всегда, с самого момента своего рождения, был главной частью этого страшного заговора. Просто очень долго не знал об этом.